Друзья, всем привет! Что же, мы с вами продолжаем рассматривать очередные обновления от компании Xiaomi, которые приходят на оболочку HyperOS 3 Global. В этом видеоролике расскажу о новом обновлении, покажу, что меняется, да и вообще в принципе, чего ожидать от новых прошивок. Так что присаживайтесь поудобнее, и мы с вами начинаем. У нас сегодня подопытным выступает смартфон Poco F8 Pro. Опять же, казалось бы, новое устройство, которое, по моему мнению, должно было бы обновляться очень активно, как, допустим, те же Xiaomi 15T. Но, к сожалению, здесь такой истории не происходит. Но, по крайней мере, спасибо на том, что не забывают его обновлять. Вообще, в целом, как вы понимаете, устройства, которые уже более такого предфлагманского калибра, они под собой подразумевают некую стабильность, что ли, оптимизацию. Но это как бы так где-то в мечтах. На практике есть все же некоторые моментики и вопросики. Первое, с чего и самого главного я хотел бы начать, это рассказать касательно новых версий Poco Launcher. Потому что многие пользователи, когда вот покупают устройство Poco, сразу расстраиваются, не зная, что, допустим, здесь Poco Launcher и что его не настроить должным образом. Сейчас вы можете заметить у меня более старую эту версию Poco Launcher, еще от 18 ноября. И как бы то не совсем эти старые версии работают очень корректно и адекватно. И вот получается, относительно недавно выходит свежее обновление Poco Launcher и переход на версию 6.01.03. На примере той же системной оболочки, когда был произведен такой переход между цифрами, там появился новый стиль под названием штабелирование. И многие пользователи смартфонов Poco также хотят этот стиль. Но забегая немного наперед, скажу вам такую интересную информацию, что на сегодняшний день очень активно рассматривается переход или же отказ от Poco Launcher в сторону системной оболочки. На примере планшетов Poco уже такая история существует, но как бы это, наверное, знаете, больше тема для отдельного видеоролика, или же почитайте об этом в моем телеграм-канале, там я более развернуто об этом писал. Если очень коротко, то это будет что-то по типу системной оболочки, как на смартфонах Xiaomi и Redmi, но там будет приписочка Poco. То есть, если мы будем с вами пытаться установить от Xiaomi и Redmi системную оболочку, то у нас с вами ничего не получится. Нужно будет ставить лишь только ту, которая адаптирована под смартфоны Poco. Но главное, что в принципе этот отказ произойдет и наконец у нас поменяются иконки. Потому что то, что вы видите сейчас на своих экранах, мягко говоря, расстраивает, учитывая то, что как там те же смартфоны Xiaomi и Redmi выглядят. Также еще отвечаю на вопрос, что же тут по оптимизации, быстродействию и прочему. Я в принципе на этой прошивке уже достаточно давно. Я уже с помощью метода подмены переходил на тайваньскую прошивку, с помощью разблокировки загрузчика вернулся обратно на вот эту прошивку. В общем-то, чего только это устройство уже не повидало. То могу отметить, что все последующие обновы, которые выходят там после ноября, декабря и уже в январе, то они как-то становятся более стабильными, что ли. И то есть нет тех проблем, которые можно было встретить раньше. Подвисание, потупливание, еще что-то. Там те же шторки быстро открываются и без всяких проблем. Кстати, напоминаю вам интересный лайфхак. Если вы не хотите, чтобы ваше устройство долго думало при открытии шторки, вы нажимаете «Изменить» и отсюда убираете все то, что вам не нужно, или же все то, чем вы не пользуетесь. Это будет плюс вашему устройству, и соответственно оно быстрее будет прогружаться и раздупляться. Это у нас что касалось оптимизации, быстродействия и прочего. Что же нового еще в этой прошивке можно встретить? Я вот пользуюсь Xiaomi 15, Poco F7 и вот этим аппаратом. И лишь только до меня сейчас дошло, что все-таки есть небольшой редизайн в разделе AI поисковика. Все вы знаете, что при переходе на HyperOS 3 Global у нас с вами добавляется такая опция, как поисковик. Это та тема, о которой многие писали еще, наверное, со времен MIUI 11-12, и многие хотели, чтобы это добавили в глобальную прошивку. Вот, пожалуйста, это есть. Но опять же, многим также эта вся история не понравилась. Но отвечая на вопрос, что же вообще в принципе это за история, где тут что, какой редизайн. Во-первых, вверху мы нажимаем с вами на AI поиск, и тут немного его вида изменили. Другая иконка, окей, сочтем это за такое некоторое изменение.
Что касается поисковика, как-то стало лучше оно работать. То ли как-то алгоритмы поменяли, то ли как-то это все перенастроили. В общем, как-то более развернуто стали выглядеть ответы. Я пытался играться там с настройками, что там мне нужно, как перепрошить Xiaomi, грубо говоря, и оно мне на удивление даже выдало более-менее корректную информацию. Также напоминаю, что можно гибко здесь всю эту историю настроить. То есть, если вам не нравится здесь куча всего, вы вверху нажимаете на 3 точки, и вам открывается очень большое обилие информации, которая вы тут можете под себя поднастроить. Там, допустим, вот смотрите, настройки клавиатуры, AI-ответы, ярлыки можем активировать, историю поиска можем убрать, популярный контент оставить. Вот на примере своем я оставил, получается, игры и AI-инструменты, плюс только что активировал еще дополнительно ярлыки. То есть это быстрая очистка оперативной памяти, ну и, соответственно, внутренней памяти. Вы меня еще спросите, а что такое AI Tools, ну или же AI инструменты? Я поначалу подумал, что это какие-то стоковые там телодвижения, которые помогут нам как-то еще лучше взаимодействовать со смартфоном. Но на практике оказалось, что это какие-то обычные там разделы, сайты, куда нас дальше перекинет. Ну, допустим, нажмем на AI-писатель, и вот что, соответственно, нам с вами будет тут открываться. Ну, такая себе история, конечно. Возможно, на пару раз поиграться, а возможно, кому-то, наоборот, на постоянку этим пользоваться. Но в любом случае, этот раздел разработчики немного переделали, и это мы можем с вами принимать как за некоторые такие улучшения в прошивке. Что еще в этом обновлении можно заметить? Наверное, вы видите у меня вот эти 3 истории. Это контакты, это звонки и сообщения. И они у нас исключительно MIUI. И да, я отдельно уже делал видеоролик на эту тематику и хочу еще раз напомнить, что в новых версиях HyperOS 3 Global, в частности на индексе международном, да вообще в принципе так давайте возьмем, на всех абсолютно индексах, кроме европейки, можно завести и активировать эти сервисы MIUI, ну или же там сервисы HyperOS, как уже модно современно говорить. Вот вы можете заметить у меня, что индекс Global Stable, и у меня вся эта история без всяких проблем работает. Выглядит звонилка вот следующим образом. В настройки, если с вами перейдем, даже запись вызовов у меня по умолчанию есть. Я, кстати говоря, немного агрился на всю эту историю, что у меня записи вызовов не проявились после подмены прошивки. Когда я с европейки переходил на международную, мне люди писали, что можно команды активировать, да, это все было замечательно и отлично. И получается, когда я с помощью Mi Flash вернулся вот на эту прошивку, загрузчик, понятное дело, заблокировал, сброс настроек был, первоначально выбрал регион Таиланд, и вот смотрите, запись вызовов по умолчанию есть. То есть, скорее всего, рискну предположить, что запись не проявляется после подмены файла, потому что вы переходите с европейки. А ведь там, как вы знаете, запрещены все эти телодвижения в плане записи вызовов без уведомления собеседника. Потому эта тема и не проявляется. Опять же, возможно, это лишь мои какие-то домыслы и теория, но я почему-то это вижу так. Также еще многие жаловались, что при переходе подмены файла не проявляется карточка контактов. Опять же, скорее всего, это связано с тем, что вот все эти телодвижения с подменами не дают нормально приложению проявиться, либо его нужно удалить и заново активировать через Adobe App Control, либо же, опять же, как в моем случае, с помощью сброса файлов это все у меня решилось, и контакты корректно работают. Также еще многие в комментариях отмечают такую проблему, и, кстати, у нас в Телеграме также об этом писали, что есть какие-то непонятные телодвижения с AI-инструментами. Ну, в частности, это у нас речь идет о редакторе медиа. Что там ластик не работает, что его куда-то убрали, ну и тому подобное. Я, особо, знаете, не делаю акцентов в своих видеороликах на какой-то более узконаправленный функционал, но давайте я вам сейчас продемонстрирую, что все на базе. Вы заходите на фотографию, выбираете редактирование фотки, и здесь получается, когда разработчики сделали переход на HyperOS 3 Global, они полностью видоизменили нам редактор медиа. Здесь получается куча разделов, там уровни, обрезка, эффекты и так далее, там водяной знак. Кстати, все ожидаю, что добавится водяной знак под названием динамический. Там что-то разработчики писали, рассказывали, что должно появиться, но на глобалку пока не завезли, но возможно в будущем это добавят. И вы меня спросите, а куда же перенесли все AI-инструменты? Если я нажму здесь вверху, тут получается управление плагинами. Из всего того, что у меня есть, это AI расширение изображения, а также AI Elastic и удаление отражений. Итак вот,
вы крутите до раздела «Создать», и тут будет ластик. После чего вы тут условно там выбираете объект какой-то, вот здесь вот это обводите, и дальше здесь смотрите, вам система предложит выбор того, что нужно замазать. Выбираете «Начать», и ластик, соответственно, будет работать. Опять же, я не знаю, почему эта тематика стала такой очень популярной в комментариях, но вот как бы где можно найти этот весь ластик. Самое главное, стоит понимать, что новые обновления из той информации, которую я вижу, читаю, изучаю, не приводят к каким-то проблемам со смартфонами Xiaomi, кроме аппаратов, которые идут под названием Global Room. Там крайне не советую обновляться на HyperOS 3 Global, потому что после всех этих действий ваше устройство может стать таким полукирпичом. Его оживить, понятное дело, можно, но дабы сэкономить там свои нервные клетки, лучше этого не делать. Если у вас обычная глобальная версия смартфона, которая с заблокированным загрузчиком, и там все замечательно, вы можете смело обновляться на вот свежее обновление HyperOS 3 Global, потому что в них уже разработчики куда более нашли такую грань в стабильности, не побоюсь этого слова, и в принципе это уже не то, что было поначалу, когда там первые сборки были, там некоторые моментики все-таки могли всплывать и так далее. Так что обновляться в целом можно. Ну а если о чем-то забыл упомянуть или остались какие-то вопросы, смело пишите об этом в комментарии, там мы с вами и пообщаемся. Ну а на этом у меня на сегодня все. Спасибо за внимание и до новых встреч.